посад Passat это нас. Все, все, все лучше, не знаю, качество сборки лучше. Всегда вспоминаю зазоры эти фордовские. Эту вечно пинающуюся коробку. посад в этом плане, ну, мне нравится больше. Более интересный автомобиль, хотя Fusion больше сам по себе по размерам Ну, то есть тут кому больше нравится, я отдаю преимущество посаду Volvo XC60 и Ты когда говорил Volvo XC60, я думаю, чтобы второго не было, я все равно выберу Volvo. Но Q5 тоже очень хорошо. Audi Q5 uh -huh. будет продать легче, автомобиль пользуется большим спросом, поэтому я, наверное, выберу Audi Q5. Lexus RX? Блин, сука, нет, сразу. Что на с... я выбираю второе. Или Acura MDX? О, блин. Давай так, я хорошо. работаю, наверное, уже более пяти лет именно с автоподбором. И слово Акура вызывает у меня только вопрос. Людям пока еще не понятно, почему они должны переплачивать за то же самое. Вспомни, там, 10 лет назад комплектация не имела значения. А сейчас уже все хотят комплектацию. То есть мы пришли к этому. И мы придем к тому, что мы будем готовы переплачивать за Lexus вместо Toyota. Мы будем готовы переплачивать за Infiniti вместо Nissan. И мы будем готовы переплачивать за Acura вместо Honda. Но на данный момент RX... Какой бы он ни был, в каком бы он состоянии ни был, его по-любому купят. Все. Да. Это точка.